Добрый вечер. Ну, узнали? Это я, Волк. Ну, сегодня мы продолжим слушать сказки. И сегодняшнюю сказку нам расскажет артист театра кукол Сережа Булка. Давайте послушаем. Добрый вечер. Я продолжу наш проект «Сказка на ночь» и прочитаю вам сегодня мордовскую сказку «Как собака друга искала». Давным-давно в лесу жила собака, одна-одинешенька. Скучно ей было. Захотелось собаке друга найти, такого, который никого не боялся бы. Встретила собака в лесу зайца и говорит ему: «Давай, зайка, с тобой дружить, вместе жить». «Давай», — согласился зайка. Вечером нашли они себе местечко для ночлега и легли спать. Ночью бежала мимо них мышь. Собака услышала шорох, да как вскочит, как залает громко. Заяц в испуге проснулся, и уши от страха трясутся. «Зачем лаешь?» — говорит собаке. «Вот услышит волк, придет сюда и нас съест». «Да, неважно это, друг», — подумала собака. «Волка боится». «А вот волк, наверное, никого не боится», — подумала собака. И утром, распрощавшись с зайцем, пошла искать волка. Встретила его в глухом лесу и говорит: «Давай, волк, с тобой дружить, вместе жить». «Что же?» — отвечает волк. «Вдвоем веселее будет». Ночью легли они спать, а мимо лягушка прыгала. Собака услышала, да как вскочит, как залает громко. Волк в испуге проснулся и давай ругать собаку. «Ах ты такая розетокая! Вот услышит медведь твой лай, придет сюда и разорвет нас». «И волк боится», — подумала собака. «Уж лучше мне подружиться с медведем». Распрощалась собака с волком, и пошла она к медведю. «Медведь-богатырь, давай дружить, вместе жить». «Ладно», — говорит медведь, — «пошли ко мне в берлогу». Наступила ночь. Легли они спать. А ночью собака услышала, как мимо берлоги уж полз. Вскочила и залаяла. Медведь перепугался и бронить собаку. «Перестань», — говорит, — «вот придет человек, шкуры с нас снимет». Да, ну и дела, думает собака. И этот оказался трусливым. «А не пойти ли мне к человеку?» — подумала собака. Сбежала она от медведя и пошла к человеку. «Человек, человек, давай дружить, вместе жить». Согласился человек. Накормил собаку. Теплую конуру ей построил возле своей избы. Когда ночью собака лает, она дом охраняет. А человек не ругает ее за это, а спасибо говорит. С тех пор собака и человек живут вместе, дружно. Спасибо за внимание. Всем доброй ночи. Да, сказка мне очень понравилась. Хорошая. Ну, всем спокойной ночи.